В 2013 году вступит в силу закон о стабильности бюджета. Это значит, что главный финансовый документ страны должен быть застрахован от рисков, иметь антикризисный характер. Как этого достичь, предлагали парламентарии. Самой большой ценностью общества является человек и семья, причем семья прочная. Только это может быть гарантией устойчивого общества. Поэтому при составлении бюджета мы должны больше думать о том, как поддержать человека, его развитие, получение образования, медицинской помощи, как обеспечить ему доход и работу, как поддержать прочную семью. По мнению парламентариев, у Монголии есть возможность дальнейшего экономического роста. Если в бюджете будут четко взаимоувязаны вопросы инвестиционной политики, монетарной и бюджетной. Проявляются признаки кризиса в экономике Китая, нашем южном соседе, основном рынке экспорта продукции. В этих условиях нам нужно думать о расширении и других вариантах экспорта нашей продукции. Нужно улучшать инфраструктуру, обращать больше внимания решению транспортных проблем для вывоза горнородной продукции за рубеж. Парламентарии также подчеркнули, что необходимо обратить внимание на формирование бюджетных поступлений и держать уровень бюджетных расходов ниже двух процентов от Ввп и вместе с тем контролировать затраты. Вместо того, чтобы говорить, как и на что тратить бюджетные деньги, нужно подумать, как не потерять их. Ведь не секрет, что наша казна, как прохудившееся ведро. В наше время, когда полно любителей поживиться из госказны, нужно больше думать о том, как контролировать бюджет. Человек, который сам получает деньги из бюджета, по определению не может контролировать расходы. Я хочу подчеркнуть, что только независимое представительство профсоюзов, бизнеса, работодателей, которые не получают денег из бюджета, могут проконтролировать расходы бюджета бюджета Аймака организаций. Поступило предложение о четком обозначении инвестиционных расходов. Их следует в бюджете объединить по названиям, целевому назначению, расходам и итогам. Также необходимо разбить и конкретизировать остальные расходы. На сегодняшний день обсуждение главного финансового документа продолжается. Его окончательный вариант должен утверждаться в ноябре. Нимбаяр, Аист, Монголия.